Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Соединенные Штаты Америки готовы поддержать Украину в такое непростое время. Об этом в этом заверил главнокомандующий силами США в Европе, один из лидеров НАТО, генерал Филипп Бридлов, во время визита в Украину. В Киеве он встретился с политическим и военным руководством нашей страны. Одним из первых его поприветствовал президент Петр Порошенко. О чем они говорили, знают наши корреспонденты. Остановить трагедию на Донбассе возможно только с помощью сильной, профессиональной и патриотичной армии. Об этом президент Петр Порошенко заявил на встрече с главнокомандующим объединенными силами НАТО в Европе Филиппом Бридловым. Глава государства отметил, что за последние семь месяцев Украине удалось создать практически новую армию с сильным духом и высоким патриотизмом. Мы действительно рады видеть вас здесь, и мы готовы к сотрудничеству, все украинцы сегодня понимают, что мы боремся не только за независимость Украины, ее территориальную целостность и суверенитет. На самом деле мы боремся за европейский выбор и демократию. Также Петр Порошенко поблагодарил Штаты за военную помощь и отметил важность развития двухстороннего сотрудничества в оборонной сфере, что позволит не только усилить национальную армию, но и главное спасти жизни украинских военных. В свою очередь Филипп Бридлов выразил восхищение мужеством наших бойцов. Вы знаете, меня восхищает ваш боевой дух и мужественность вашего народа. Украинская армия, на мой взгляд, проявляет себя очень хорошо на поле боя. Я очень рад иметь возможность быть здесь сегодня и выразить вам свое уважение. Ранее Филипп Бридлов встретился с премьер-министром Арсением Яценюком. Они обсудили военно-политическую ситуацию в Украине, проблемы на территориях, подконтрольных боевикам, а также перспективы их решения. Во время беседы также зашла речь о вопросах военно-технического партнерства и поддержки в реализации реформ в национальной оборонной сфере. Арсений Яценюк подтвердил готовность украинской власти к углублению эффективного сотрудничества между профильными ведомствами. Позднее в ходе пресс-конференции Филипп Бридлов добавил, что Альянс обеспокоен милитаризацией Крыма, в том числе возможной доставкой ядерного оружия на полуостров. К тому же в НАТО не доверяют информации о частичном отводе российских войск с территории Донбасса. Сейчас важно то, что есть большая сила, которую можно применить, если это необходимо. Внутри Украины есть немалое количество россиян, которые участвуют в первую очередь в обучении и консультировании пророссийских сил на Востоке, помогают им. Мы не видим вооруженных формирований, но видим войска, которые специально создают костяк пророссийским силам. На украинском востоке. Кроме того, есть опасения, что пророссийские боевики могут попытаться захватить новые территории. По мнению Бридлова, об этом говорит усиление поставок из России, оружия и техники на Донбасс. Эта опасность сохраняется. В результате последних поставок вооружения на украинский восток, которые мы наблюдали в течение последних нескольких недель, возможности пророссийских сил усилились. И это может привести к тому, что поддерживаемые Россией войска на востоке Украины, возможно, будут пытаться захватить дополнительные территории вдоль линии границы. И это меня беспокоит прежде всего. По итогам встречи НАТО и Киев составили программу по обеспечению потребностей вооруженных сил Украины. Филипп Бридлов резюмировал, что США оценили нужды украинских вооруженных сил и все для помощи уже подготовлено. Он отметил, что перед Украиной стоят серьезные вызовы, и Штаты готовы поддержать Киев в этот сложный момент. Юлия Михайлова, Юрий Макеев, БТБ. В Артемовске Донецкой области на территории воинской части произошел взрыв. Об этом сообщает пресс-служба Горсовета. В результате происшествия пострадали четверо военнослужащих. Отмечается, что причиной несчастного случая стало неосторожное использование специального транспортного средства в запретной зоне. И, как сообщают очевидцы, взрыв был слышен на территории всего города. Жители прилегающих воинской части домов почувствовали мощную взрывную волну. За минувшие сутки погибли двое, ранены восемь мирных жителей Донбасса. Об этом сообщает пресс-центр АТО. В штабе подчеркивают, что боевики продолжают преступные действия против местного населения. Так из артиллерии они обстреляли город Попасная. Среди жителей есть пострадавшие. Повреждены общежитие, 15 жилых домов. Также российские наемники продолжают атаковать позиции украинских военных. В частности, за сутки зафиксировано 50 нарушений террористами условий прекращения огня. Наибольшую активность они проявили на Первомайском, Луганском, Донецком и Дебальцевском направлениях. Таким образом, в Луганской области под обстрелом оказались Золотое, Горское, Чернухино, Фрунзе, Станично-Луганское, Крымское, Счастье, Верхняя, Ольховая, Трехизбенка, Ольховое, Макаровое. В то же время в Донецкой области населенные пункты Авдеевка, Веселая, Новокалинова, Новомихайловка, Пески, Опытная, Красногоровка, Полтавская, Шумы, Малоорловка, Орлова, Ивановка, Никишина, Каменка и Дебальцево. Все атаки боевиков отбиты, противник несет большие потери. По данным пресс-центра АТО в городе Докучаевск, больницы переполнены ранеными боевиками, среди которых есть и российские военнослужащие. США осуждают обстрел наблюдателей ВСЕ на востоке Украины. Об этом заявила официальный представитель Госдепа США Дженнифер Псаки. Члены мониторинговой миссии ранее сообщили о том, что их обстреляли из гранатомета и противовоздушного оружия под городом Дзержинск. Никто не пострадал. По словам представителя Госдепа Паша, любые атаки или угрозы наблюдателям миссии являются недопустимыми. При этом штаты призвали все стороны воздерживаться от действий, которые могут угрожать в миссии ОБСЕ. Канада предоставит Украине нелетальную военную помощь на 11 миллионов долларов. Об этом сообщил министр обороны страны Роб Николсон. Помощь, как ожидается, прибудет в Украину 28 ноября. Эта сумма используется на снаряжение для военных и как обучение. В частности, 5 миллионов долларов направят на защитное обмундирование, 3 миллиона на оборудование для обезвреживания взрывчатых веществ, а также по миллиону на коммуникационное оборудование, на приборы ночного и теплового видения и на медицинское обучение. Напомню, Канада ранее уже предоставляла Украине помощь в размере 55 миллионов долларов. 10 тонн гуманитарной помощи доставили в Дебальц в Донецкой области украинские военные. Об этом сообщает пресс-служба Минобороны. Ситуация в городе остается напряженной. Многие жилые дома в результате обстрелов боевиков полностью или частично разрушены. Магазины не работают. Продуктовые наборы и теплые вещи военнослужащие вооруженные сил Украины и бойцы госслужбы по чрезвычайным ситуациям раздавали мирным жителям под обстрелом террористов. Напомним, в ГосЧС Украины за последние месяцы отправили на Донбасс 400 тонн гуманитарной помощи помощи. Россия перебросила в оккупированный Крым 14 боевых самолетов. Истребители прибыли в аэропорт Бельбек из Краснодарского края. Всего там будет базироваться 24 военных самолета. Их задача, как говорят в российском Минобороны, обеспечить так называемые интересы безопасности Федерации в регионе. Ранее Бельбек был гражданским аэропортом и принимал чартерные лайнеры. В НАТО тем временем критично отреагировали на милитаризацию Крыма. Главнокомандующий войсками Альянса Филипп Бридлов заявил, что Россия подрывает безопасность всего Черноморского региона. Канцлер Германии считает, что Россия нарушает мир в Европе. Выступая в Бундестаге, Ангела Меркель резко осудила действия Кремля в Украине. Она отметила, что аннексии Крыма нет никаких оправданий. Вместе с тем Меркель признала, для урегулирования кризиса в Украине нужно запастись терпением. Реакция Путина не заставила себя ждать. Одиозный политик тут же ответил, что Россия якобы никому не угрожает. При этом он заявил о так называемом намерении защитить безопасность своих союзников. Напомню, Россия, в отношении которой ввели санкции из-за оккупации Крыма до сих пор отрицает свое участие в конфликте на востоке Украины. Россия угрожает всему мировому порядку. Я вижу в лице Путина агрессора. Я искренне надеюсь, что у правительства Украины хватит терпения, чтобы разрешить этот конфликт мирным путем. Верховная Рада Украины восьмого созыва сегодня соберется на свое первое заседание. Новые избранные народные депутаты примут присягу. Накануне в стенах парламента прозвучали фамилии кандидатов премьеры Арсения Ценюка и кандидата на пост спикера Владимира Гройсмана. Другие должности пока что не расписаны. В новой Верховной Раде будет 27 комитетов. Эти решения депутаты приняли в среду на последнем заседании подготовительной группы. Однако, кому какой комитет достанется, пока неизвестно. Новые избранные депутаты определились, кто где будет сидеть сессионном зале, а для парламентариев-новичков провели мастер-классы, как нужно голосовать. Подробности в материале наших корреспондентов. На первый урок собирается чуть ли не половина депутатов восьмого созыва. Это те, которые впервые попали в парламент. Учитель, как положено, приходит раньше всех. Учитывая интеллектуальный, образовательный и другие практические уровни, я думаю, мы несколько раз повторим для того, чтобы было все понятно. Не обошлось и без опозданий. Вовремя на урок не пришел казак Гаврилюк. Говорит, исправится. Если бы я был на своей машине, то, может, скорее бы прибыл. А так, то автобусом, то метро. Поэтому и опоздал. Но ничего, я буду исправляться. После урока все новоизбранные депутаты уверяют, голосовать просто и легко. Учили, где какая кнопка, где лево, где право. Но действительно есть определенные сложности, которые нужно знать. Как голосовать за, против, как записываться на выступление, все очень просто на самом деле. До этого я был депутатом областного созыва, поэтому более-менее все понятно. Пока одни учились, другие решали вопросы насущные, кадровые и организационные. Впервые депутаты заговорили о кандидате на пост спикера парламента. У нас была встреча с будущей фракцией Батьевщина в Верховной Раде восьмого созыва с господином Гройсманом. Каждый депутат нашей фракции задал вопрос будущему кандидату, и после этого было принято решение единогласно фракцией поддержать на должность спикера парламента представителя блока Петра Порошенко господина Гройсмана. Депутаты наконец-то решили, кто где будет сидеть в сессионном зале. К примеру, самая большая фракция «Блок Порошенко» займет бывший сектор «Удара» и «Свободы». Оппозиционный «Блок» будет на галерке под балконом прессы, а сама сядет на места коммунистов. Надо, думаю, со священниками поговорить по этому поводу. Но нас утешали, что раньше там были представители народного руху, еще того, первого, который боролся за декларацию о независимости. Я думаю, что нам надо своими действиями сделать эти места снова знаковыми. Каждый со своего места зачитает присягу народного депутата, хотя по процедуре должен был читать лишь самый старший. Ныне это Ефим Звегильский. Но чтобы избежать провокаций, заранее решили, что будут зачитывать хором. Однако правильно ли это, уверены не все. Хором, как в детском саду. Ну, если новая Верховная Рада начинает с игры в детский сад, то это достаточно, я бы сказал, грустно. Долго грустить депутатам, скорее всего, не придется. Еще после выборов одни обещали расправиться с другими. Кулачные бои, говорили, устроят с оппозицией. Оппозиционный блок вообще ничего не боится. Но то, что произойдет в сессионном зале, это в определенной мере будет тест для всех на европейскость, на демократичность и на цивилизованность. Поэтому я надеюсь, что все будут вести себя разумно. Будут ли депутаты, как и раньше, добиваться правды кулаками? Бывший министр обороны, а теперь начальник госохраны Валерий Гелицей утверждает, потасовок быть не должно. На сегодняшний день у меня нет достоверной информации о том, что кто-то готовится. Если кто-то хочет или кто-то пишет себе в Кремле сценарий, чтобы здесь был беспорядок, мы сделаем все возможное, чтобы этот сценарий не реализовался. Этот парламент рождался во время ожесточенной борьбы украинцев за свободу и независимость. Главное, чтобы все жертвы были не зря. Анна Каменева, Андрей Коваль, Александр Котельников, БТБ. И далее о том, какие события ожидаются сегодня в Украине и мире. Увидимся. откроется международная конференция, посвященная развитию молочного бизнеса в Украине. Агентство ООН по делам беженцев передаст гуманитарную помощь от ЕС переселенцам, проживающим в Киеве. Еврокомиссар по вопросам политики соседства и расширения Еханес Хан посетит Украину. Как об этом сообщил он сам в своем твиттере, визит пройдет для поддержки программы «Реформ». Хан встретится с руководством страны, представителями бизнеса, украинским обществом и международными донорами. Организация стран экспортеров нефти, ОПЕК, проведет очередное 166-е заседание в Вене. Там обсудят квоты, добычи и цены на нефть в связи с последними политическими событиями в мире.